Это вам, конечно, не сиськи да голые жопы. Вот вам обновленная железяка. Большая, красивая, новая. Собственно, передок из чата вышел. Я думаю, что вообще меня не рады видеть на сервисах. Я привожу им слишком много земли. Вот такая вот кровь для мостов. Одна крутая штука вышла. Тук-тук. Кто в теремочке живет? Полуоси в теремочке живут.